Я утку выгнал на выгул. Ну и что-то сюда-то бежит. О. Только заткнулись! Длинные шеи, как в описании, конечно, но они молодые, но диковатые еще. Бежать, убегать, биться с Анжелой, с Маней не сравнить. Иди купайся на воду, иди. Иди. Купайтесь, сейчас вытянется, накупаю. Пойду вторую готовить. О, Кремаш. Все успокаивается. Ой, как хорошо. Первая лужица, и сразу их на выгул. О, в воде сидит. Молодец. Покормится, почистится. Такой помет. Ну что, теперь давай тебя будем готовить к выгулу. Тихо там. Лайки суетятся. Кать. Хотел показать от фаната Юрия Сидорова. Фанат гусятник. Они маньяки рязанские по Перу. Вот, я у него приобрел такую нагавку с поводком, с карабином, со всеми делами. Такое сделано колечко. Такое. Такое вот булавка такая. О, а нет, она. Пытается убежать. Ладно, привыкнет. О, моется. Хорошо. Отлично. А ты будешь возле бани. Да? Мань. Тихо. Купайтесь. Тут поспокойнее утка. Голос получше. Клюв полный черный. Готовлю уток к охоте. Первый, как только лужа появилась, конечно, сразу. Юрка сразу.
Молодец, молодец. У этой шеи покороче, чем у той подлиннее. Хотя, может, такая же. Это тоже хороший голос той. Пусть кормятся, гуляют. Нормально. Кормятся, купаются. Наконец-то. Дождик идет, погода нелетная. Ну что ты? Молодцы. Мешает ей поводок, она кусает. Ну, теперь иди туда. Не буду, чтобы нервировались они. А под баню сходила. А вот зрители. Раз зритель, два зритель, три, четыре. Здесь хочу им дом строить. Здесь продолжать вольеры, домик и выгул им. Такой концерт. О, со снежком чуть пошла погода. Ладненько, вот такая у меня выгулка. Капот на продажу не надо никому. L200. Мы все тут на месте. Всем пока. Вот такое начало. Охота уже открыта с 20 числа. Путевка, сезонка взята. Осталось им колечки повесить. Запаять, вернее, там на лапках. Вот, чтобы не слетело. То в том году слетело колечко под конец охоты. Надо подпаивать, то есть зажигалочка чуть проходиться. И этот...
Он будет нормально. Ну, буду слушать, наслаждаться. Пока еще много снегов везде. И весна такая таковая не пришла. Сексуальная, маничиловская, гусиная, утиная, вальшнеповская. Ждем проход этой погоды. И в бой. Наслаждаться природой, рассветами, закатами. Все должно зашевелиться, запеть, заползать. Может быть, порадую какими-нибудь хорошими кадрами с природы. Все, всем пока.